Утро в Министерстве по налогам и сборам началось с поздравлений руководителя и награждения отличившихся в работе сотрудников. Им были присвоены классные чины. А дальше рабочий день. Ведь на плечах сотрудников налоговой службы ответственная миссия – финансовая стабильность государства. Начальник аналитического управления Министерства по налогам и сборам Эльвира Кобаки отчиталась о проделанной работе за первый квартал 2025 года. Объем налоговых и иных платежей, администрируемых Министерством по налогам и сборам, составил 1 миллиард 153 миллиона рублей. При плане 1 миллиард 4 миллиона рублей. Выполнение 115%. В суммарном выражении перевыполнение составило 149 миллионов рублей. Динамика роста 114% относительно аналогичного периода прошлого года. Для выполнения финансовых государственных операций СССР Абхазии должен составляться твердый государственный бюджет на основе налоговой системы, гласит одна из глав Конституции Советской социалистической Абхазии 1925 года. И это еще раз подтверждает, что у ведомства большая история, насчитывающая более чем 30-летний срок. После тяжелой и разрушительной войны 1992-1993 годов, несмотря на все сложности, руководство республики понимало, что для стабильного развития страны необходимо создавать налоговую службу. Документ об этом 14 апреля 1994 года подписал председатель Верховного Совета Абхазии Владислав Ардзенба. Созданная практически на нулевой базе служба со своей задачей справилась. Со временем она была преобразована в министерство. Руководит сегодня МНС Михаил Габилия. С самого детства мечтал работать в налоговой службе. Первое время, почти 8 лет, работал бухгалтером в лицее-интернате, Абхазском государственном лицее-интернате. В 2010 году я уже устроился на работу в налоговую службу. Начинал с инспектора, был младшим инспектором, начинал с физуправления, младший инспектор физуправления, затем перевелся в оперативное управление, там трудился 8 лет. И вот постепенно, на сегодняшний день руковожу этим ведомством. Я на самом деле вырос в этом коллективе и спасибо судьбе, что я тружусь именно с этим коллективом. Это мои друзья и коллеги, с которыми мы прошли многое. Это и ковидные времена, и тяжелые времена. На сегодняшний день, сейчас я по цифрам не буду говорить, вы все знаете, мы отчитываемся ежемесячно, и те показатели, которые имеем, это все благодаря тому, что мы вместе выросли, вместе строим сегодня налоговую службу. За 31 год МНС проделала нелегкий, но очень плодотворный путь. Создан электронный реестр налогоплательщиков с доступом через официальный сайт. Осуществлен переход всех налоговых инспекций в единую информационную базу. Введен в действие электронный сервис, модуль контрольных мероприятий, который позволяет прозрачно вести полный учет всех проверок. Производится автоматизированная выдача справок об отсутствии задолженностей по налогам. В общем, из года в год МНС Абхазии предпринимает шаги для модернизации механизма налогового администрирования, создавая комфортное взаимодействие между налоговым органом и налогоплательщиком. Плюс нами были приняты различные решения именно в структуре. Это было создано новое управление, именно управление, которое занимается непосредственно задолженностью, работает в этом направлении совместно со служебными, с службой судебных приставов, с прокуратурой, как сказать, принудительное взыскание. И в этом году было принято решение создать новое управление. Это учет и регистрация налогоплательщиков. Это такие важные управления, они сегодня развиваются. Также в будущем планируется, пока обсуждаем этот момент, создать отдел камерального контроля в городе Сухум. Вот эти все моменты, они способствуют развитию именно в плане развития налоговой службы и пополнения бюджета. Также в этом году был принят закон об упрощенной системе налогообложения. Идет кропотливая работа над этим законом.
Многое было сделано, чтобы в министерстве работали квалифицированные кадры. И здесь, наряду со старшими, трудится и молодое поколение. На сегодняшний день я осуществляю свою трудовую деятельность вот уже 4-й год, и могу сказать, что действительно счастлива, что нахожусь в кругу таких людей и тех, кто горит своим делом. И как я сюда попала, это было на самом деле очень неожиданно. Появилась вакантная должность, которую я заметила на просторах социальных сетей. Это был кадровый отбор на конкурсной основе. Я подала заявку и, как видите, оказалась здесь, и с тех пор тружусь, не покладая рук. Сегодня в министерстве по налогам и сборам более 200 сотрудников. Это дружный и профессиональный коллектив, который трудится на благо Родины. Гугут Савардания, Инал Гвинджи, Абхазское телевидение.